Приветствую вас, меня зовут Дима Нечтайло. Мы сейчас находимся на футбольном поле Ирпенской библейской церкви, поле у нас на территории, и мы имеем такое благословение, имеем служение с детьми, которые к нам приходят, занимаются футболом у нас на секции. У нас на данный момент есть 6 секций по футболу, мы охват, охватываем около 100 детей возраста от 4 до 16 лет, и я рад, что мы занимаемся таким служением. Это служение мы ну, в таком серьезном формате начали с 2012 года, когда было построено это поле. Э, до этого э, занимались... Э, тоже на территории церкви у нас было такое поле попроще. Там была одна команда. И уже когда поле построили, то мы э, более серьезно начали относиться к этому служению. И ну, сейчас у нас есть четыре тренера, которые занимаются этим больше 100 детей. Команды наши принимают участие на чемпионатах области, чемпионата Киева. Мне сейчас 32 года, в 19 лет я покаялся, последние 13 лет я живу с Богом и радуюсь этому. С Христом познакомил меня друг мой, с которым мы вместе в школе учились, пригласил меня в церковь. Так я покаялся, начал читать Библию, и Бог начал менять мое сердце. И результатом таких изменений, такого желания есть то, что... Ну, я сам тренирую детей и занимаюсь этим служением, организацией всего. И ну, это приносит мне большое удовольствие. И без этого дела я ну, не представляю своей жизни на данном этапе. Я серьезных успехов не достиг. Когда-то в третьем классе ходил в детскую-юношескую спортивную школу, выступал за команду школы, серьезно вообще не занимался. И поначалу у меня был страх тренировать. Я боялся, что у меня недостаточно знаний недостаточно опыта, но прошло время, Бог убрал эти страхи. В принципе, я понимаю, что намного важнее это любовь к детям и такой э, мой характер духовный, чем э, мои профессиональные навыки. Я считаю, что это важнее. А уже если будет желание работать с детьми, то уже эти профессиональные навыки, эти все вещи, они уже придут со временем. Можно обучаться, можно книги читать, можно ну, на своем личном опыте все эти вещи постигать. Три, три года я уже тренирую детей и ну, нахожу большую радость в этом. От постоянного контакта с детьми, с некоторыми детьми уже два-три года подряд уже. Ну, я чувствую, что я имею влияние в их жизни, знаком с их родителями. Родители могут там, просить повлиять на ребенка то ли в учебе, то ли в какой-то там ответственности, э, ну, в жизни с родителями. Ну, я радуюсь, что я, как тренер, могу влиять на детей. У меня остался положительный такой образ тренера, но из-за того, что это было непродолжительно, только год я тренировался, то нельзя сказать, что какой-то яркий след это оставило в моей жизни, но. Честно говоря, я хочу такой след оставить в жизни тех ребят, которые со мной тренируются, занимаются. Потому что некоторые из них э, растут без отцов, некоторые в приюте воспитываются. И где-то я, я понимаю, что тот, тот пример мужчины, который они могут взять, то они в первую очередь будут на меня смотреть, как на тренера. И ну, я верю, я вижу этих ребят, что они пройдет 5-10 лет, и они займут мое место здесь, э, будут точно так же тренировать. Сейчас те ребята, которых я тренирую им 12 лет, я ну, надеюсь, верю, молюсь о том, что пройдет 4-5 лет, они станут помощниками, потом еще станет им 18, 19, 20 лет, и они уже самостоятельно смогут э, заниматься командой, точно так же э, и тренировать детей, рассказывать духовные э, библейские уроки для детей. И будут э, ну, такими зрелыми христианами. То есть я думаю, если. Скажем так, у меня будет возможность дальше влиять на их жизни на протяжении, э, ну, вот, если брать в дальнейшее время, там, с 12 до 17, до 20 лет, то, э, ну, я верю, что Бог может так сделать, что эти ребята, они придут ко Христу. И, ну, в принципе, если так взять, то это основная моя цель. Потому что футболистами немногие из них становятся, немногие будут известными, но все равно человек выйдет в жизнь, и каким он выйдет, от этого, как бы, во многом, тренер влияет на это. Э, честно говоря, вот э, я вижу вот эту картину, которая сейчас за моей спиной происходит, вижу это поле и у меня была мечта, было видение такое, о чем я мечтал. Многие люди, когда рассказывают о своих мечтах, они рассказывают, что видят что-то в будущем, хорошее, плохое. Я радуюсь от того, что я свою мечту 32 года вижу сейчас в действии. То есть я, ну, в моих мечтах это было, чтобы была церковь, было поле, были дети, которые бы приходили сюда и в хорошей, здоровой, такой христианской атмосфере они могли развиваться. Если где-то в школах они чувствуют э, какое-то такое угнетение, э, ну, есть, что унижают ребят или что-то, моя мечта, чтобы здесь, в христианском клубе, была э, атмосфера любви, принятия, уважения друг к другу. И когда я вижу это, когда я сам могу прилагать к этому руку, делать это, то э, это та картина, которая меня вдохновляет. Когда ребята обижают друг друга, наверное, то, что больше всего мне печали Где-то я с ними говорю об этом на библейских уроках, что надо уважать друг друга, что любить, что надо прощать, что надо снисходить друг к другу. Но когда то, о чем мы говорим, и те правильные ответы, которые они дают, когда я вижу, что на практике в жизни у них это не получается, то э, мне от этого печально, как бы, что они... Э, ту теорию, которую они слышат, они не усваивают это на практике. И Часто бывает, когда где-то в конце тренировки какие-то такие моменты, ситуации происходят. Я знаю, что дети намного легче их забывают и им надо намного больше, намного меньше времени, чтобы забить, забыть какие-то обиды. То у меня эти моменты они так в сердце оставляют след неприятный. Но все равно Бог дает силы идти дальше. Это как бы, я понимаю, что это процесс, который ну, длится время и я как христианин, постоянно мой характер меняется, Бог действует в моей жизни. Эти ребята тоже э, характер их меняется. Но Если под... заглядывать лет на 10 вперед, то я мечтаю о том, что все эти дети, которые сейчас есть на поле, это старшая группа, те, которые ко мне ходят на тренировки 12 лет, я мечтаю, что э, они придут сюда и станут теми людьми, кто продолжит это дело. Я мечтаю о том, что те ребята, с которыми я работаю, как тренер, которые ходят к нам на футбольную секцию, я мечтаю о том, что эти ребята э, будут в церкви, они будут служить Богу, они будут знать Бога. Мечтаю о том, что эти ребята когда-то, возможно, у кого-то возникнет желание миссионерам поехать и точно такое же служение нести и ну, развивать. Я бы посоветовал ребятам, чтобы они вкладывали то время, те силы, те деньги, которые у них, возможно, будут появляться, чтобы они вкладывали их с точки зрения вечности. То есть какой плод и какой результат эти вещи будут иметь для вечности. Не здесь, для, на земле, но там в вечности какой результат это даст.